похуярили. Ну да. Потрясающе. Ты же лошадью ходи. Конем ходи, где Коля не выйдет. Die! I don't need your forgiveness. I don't need your hate. I don't need your acceptance. So what should I do? I don't need your resistance. I don't need your prayers. I don't need your religion. I don't need a thing from you. I'll be sorry when I'm. Ну пусть сидят без воды. Где тут 41? Тепло. Греет чуть-чуть. Дверь такая. А что-то находится. Наверное. Обнаружен код. Да, так он хрен кого поймает. Вот подъехала наша машина за холодильничком. А, хорошо, хоть картонки есть постеленные. То, блин, забыли это взять. Покрывало какое-то. Сейчас ребята вытащат холодильник. Tell me there aren't people that annoy the piss out of you on a daily basis. Come on, who pisses you off? Maybe just a group of DJs. Well, let's hear it. Блин, Вот, блин, это сложно это, видишь, как не чувствую. отлипнуть-то. А я в Израиль отпустил, блядь, 2 секунды. Все уезжают. Вот этот дом 7-й, да. Предпоследний потом. Все, осень пришла. Окончательно. Скоро зима.
Русская зима, блин. Что есть, что нету. Примерно одинаково. Что-то будет. Вот такой вот холодильник. Ой, неудобно немножко. Такой вот, короче, трехкамерный. Стянул. Так, вот. Верхняя камера, это морозилка. Такая, короче. Тут градусы. Ну вот, это основная. Вот тут две полки, вон свет. Такая, короче, дверца. Вот так вот выглядит. Тут вот под яйца, здесь вот открывается штука. Тут еще вон это. Вот, и нижняя вот так вот выдвигается, как шкаф. Вот. Сюда можно что-то складывать тоже. Эти фрукты, овощи. Вот такая вот тут еще ниша. Вот такой вот холодильник. Ну, по росту чуть-чуть выше меня. Где-то на вот столько где-то примерно. Сантиметров 5, может, выше.